Я запрошую зараз до слова Єгора Соболєва, Тараса Пастуха, це народні депутати від об'єднаного самопомічі. Також ми чекаємо Семена Семенченка. Вони вночі повернулися із зони АТО та відповідно зараз почуємо інформацію про гуманітарну допомогу. Добрий день. Історія достаточно проста. Сусчаснують дві паралельні реальності. Перша паралельна реальність йде по отільним телеканалам і російському ТВ. В которой бедные жители Донбасса вынуждены оставаться в своих домах в Донецке, плачат жалкое существование. Они не доедают, и только гуманитарный конвой фонд Рената Ахметова помогает им спастись от голодной смерти. Существует также реальность, в которой магазины Донецкие полны-полны, а, работают все торговые сети, есть возможность для людей, которые готовы поднять свой, а, свое тело и переехать в город Славянск для оформления пенсии, получать ее, проживая потом в Донецке. И никакой там гуманитарной катастрофы в настоящий момент нет. Однако существует а, почему-то ситуация, при которой гуманитарные конвои государства Украина останавливаются и не принимаются боевиками. А, но фонд известного благодетеля Донбасса, объясненный Рената Ахметова, свои а, гуманитарные конвои проводят постоянно. Существуют добровольцы, в частности, полк Днепр, в частности, батальон Айдар, батальон Кривбас, батальон Донбасс которые считают, что подобные усилия требуется направить на помощь жителям оккупированных, вернее, находящихся на территории контролируемых российской армии территории. Это Красноборовка, это Маринка, это Курахова. Они действительно являются жертвами российской агрессии и нуждаются в помощи. Также они выдвинули свои требования, что пока не будут возвращены пленные, не будет никаких гуманитарных конвоев пропускаться на территорию Донецки. Для того, чтобы разобраться в этой ситуации, первое, мы выехали на место. Второе. Неделя до этого Матрион Донбасс, который находится в Луганской области, зафиксировал, став на некоторые блокпосты, рекордное количество контрабанды в России и из России. В частности, это бензин, это алкоголь, это мясо, это дерево, это большое количество сигарет. А масса фабрик работает в Донецке и экспортирует всю продукцию на нашу территорию, контролируемую украинской, украинской властью. А из России идут конвои и грузы. Это, во-первых, коррупция. То есть масса чиновников погонов с нашей стороны и террористов со стороны ДНР, так называемых ДНР-ЛНР слились в тесных объятиях. Это очень серьезно бьет по нашему бюджету. И когда мы рассматриваем бюджет и нам рассказывают, что из социалки будут вырываться деньги на оборону, сразу становится понятно, что... Прижимать коррупционеров никто не собирается, это реальный источник дохода. Это подрывает национальную безопасность. Потому что когда начинают сотрудничать люди с двух сторон воюющих, зарабатывать совместные деньги, это всегда ведет к предательству. Это второй случай, который мы поехали осмотреть на месте. То есть поехали люди из комитета по национальной безопасности и обороны и комитета по борьбе с коррупцией. Мы посетили как Курахова, где блокировался так называемый гум конвой Рената Ахметова, и посетили трассу возле Лисичанска и Северодонецка, где бы Донбасс блокировал перемещение незаконной группы. Вывод из этой ситуации, который я лично для себя сделал. Первое. Мы будем носить в парламент закон о запрете торговли с временно оккупированной территорией. И приложим все усилия для того, чтобы прописать статус временно оккупированной территории, для того, чтобы жители, действительно нуждающиеся в помощи, ее получали. Второе. Необходимо четко прекратить всю эту торговлю уже сейчас, используя полномочия, данные закона о борьбе с Третье. Необходимо, чтобы гуманитарные конвои шли под флагом государства Украины, а не под флагом отдельных фондов. Кроме того, необходимо, чтобы к этому было привлечено красный крест, чтобы была проведена перепись людей, действительно нуждающихся в помощи. Были установлены источники поступления продуктов в торговые сети города Донецка и обложены налогом. Кроме того, нам необходимо сделать так, чтобы были доказательства о том, что эта помощь оказывается, а не подкажутся боевики. Потому что я все точно знаю. И по июню, и июлю месяцу. И современные данные, что российская так называемая гуманитарная помощь, та часть, которая состоит из продуктов, до реальных жителей не доходит. Эти выводы мы сделали, используя свои полномочия как депутатов Украины. И теперь наша задача внести необходимый законопроект. это вкратце информация, как я ее вижу.